Приветствую на канале! Данный ролик получился третьим в цикле про импульсный блок питания на микросхеме IR2153. В нем мы поговорим о том, как правильно намотать импульсный трансформатор. Так что усаживайтесь поудобнее, мы начинаем. Так уж сложилось, что первый намотанный мною трансформатор был на ферритовом кольце. И после этого я уже не мог мотать на Ш-образных. На то есть несколько причин. Первое — это относительно небольшое место намотки Ш-образных сердечников. У тороида же можно растянуть по всему кольцу. И отсюда появляется вторая проблема. Если намотали много витков, то потом закрыть половинки сердечника сложно. Да, вы можете сказать, что обратной стороной медали будет распространенность таких сердечников в блоках питания компьютера. Но и тут я вам отвечу. Вы попробуйте сначала разберите нормально сердечник, не сломав его. Не спорю, уже было экспериментально доказано, что поломанный сердечник после склейки работает так же, как и новый. Но душе спокойнее, когда используется цельный феррит. И еще одно. При одинаковых размерах ферритовое кольцо имеет большую мощность, чем Ш-образное. Вот, к примеру, несколько сердечников. EI33 может выдать мощность 150-180 Вт. Примерно такой же по размеру тороид может выдать 250 Вт. Для сравнения, вот еще один тороид, который всего на 1 см больше предыдущего. А этот уже может выдать 600 Вт мощности. Надеюсь, мои доводы были вескими, и вы тоже перейдете на намотку трансформаторов на тороидах. Ну а теперь, собственно, переходим к намотке. Для этого нам понадобится сердечник. Они бывают разных типов. Вот такие еще СССРовские, и вот такие, сделанные в Китае. Можно использовать как и те, так и другие. У СССРовских должна быть маркировка 2000 nm, а при выборе китайских необходимо следить за проницаемостью. Она должна быть в районе 2000-2200. С этим разобрались, идем дальше. Как видим, китайские сердечники уже покрыты краской. И по сути можно мотать прямо на сердечник, без изоляции. Но тогда провод будет скользить по поверхности, и меня такое не устраивает. Для изоляции можно использовать вот такую желтую высоковольтную майларовую ленту, или же вот такой термоскотч. Применять тут синюю изоленту крайне нежелательно, так как при нагреве она сильно задерживает тепло. Перед изготовлением трансформатора вы уже знаете, какое напряжение и мощность он должен выдать. Вот и я придумаю себе техническое задание. Необходимо намотать трансформатор на 24 вольта мощностью 80 Вт для будущего проекта паяльной станции. С расчетами нам поможет программа Старичка. Ссылку на нее прикреплю в описании. В ней вводим необходимые значения. Если делаете блок по моей схеме, то просто повторяйте действия на экране. Отличия будут в нескольких параметрах. Первый — это частота. Она зависит от номинала вот этого резистора. И посчитать ее можно в онлайн-калькуляторе. Сюда достаточно забить номинал конденсатора и резистора. На выходе получим частоту. Также у вас будут свои выходные напряжения и диаметры проводов. Я же делаю под то, что есть в наличии. Когда разобрались с данными, приступаем к выбору сердечника. Если у вас есть в наличии сердечники, то замеряем их размер с помощью линейки или штангель-циркуля. А потом ищем в программе такой же типа размер. Когда указали свой сердечник, программа покажет габаритную мощность. И вы уже понимаете, подходит он или нужно искать новый. Если в наличии нету сердечников, то просто начните перебирать разные размеры. Таким образом находим нужный сердечник. А потом остается только купить его в магазине. Надеюсь, вам стал понятен принцип выбора сердечников. У меня в наличии были сердечники с минимальной мощностью в 250 Вт. Их можно спокойно использовать. Да, будет небольшой перерасход материала, но это не страшно. Лучше большая мощность, чем меньшая. Но так как мне нужно заснять весь процесс в деталях, то я буду использовать сердечник с заведомо большей мощностью. На нем будет нагляднее видно. Когда ввели все данные в программу, нажимаем кнопку «Рассчитать»
и получаем необходимые параметры для намотки. В первом ролике я говорил о том, что можно изменять частоту, но высказывание было неточным. Сейчас подробнее разберемся. Как вы помните, мне нужно 24 вольта на выходе, но по расчетам получается 26 вольт. В таком случае можно изменять частоту и искать такое значение, при котором на выходе будет нужное напряжение. Вместе с изменением частоты изменяются и параметры обмотки. Вот, к примеру, мы нашли частоту в 38 кГц, при которой на выходе ровно 24 вольта. Переходим в онлайн-калькулятор и, изменяя номинал резистора, находим значение, при котором будет нужная частота в 38 кГц. А потом уже непосредственно при запайке резистора на плату на нем выставляем нужный номинал. Можно переходить к намотке. Изолируем сердечник. Теперь можно мотать первичную обмотку. Но на глаз равномерно распределить по всему магнитопроводу будет сложно. Поэтому сделаем разметку. Нам понадобится листик и транспортир. Делаем два диаметра, внутренний и наружный. Ставим точку отсчета и с помощью транспортира делим нашу разметку на то количество, сколько нужно витков. Потом вырезаем ее и с помощью скотча приклеиваем на сердечник. Далее нужно отмотать необходимую длину провода для намотки. Сделать это можно, зная длину одного витка, а также количество витков. Замеряем один виток и умножаем на количество. Также добавляем 5%, из-за того, что провод ложится не виток к витку, а немного растянуто. А еще и выводы необходимо сделать. Когда узнали длину провода, отматываем его, отрезаем и можно мотать. Для этого я пользуюсь вот таким приспособлением. На него наматывается провод, и потом, спокойно продевая его в сердечник, производим намотку, строго по разметке. Для крепления витков можно использовать суперклей. Весь процесс я не снимал, это неинтересно. Показываю, как получается после намотки. Теперь осталось подпаять многожильный провод к первичке и заизолировать ее тем же термоскотчем. Вот и все, первичка готова. Приступаем к изготовлению вторички. Сразу оговорка, направление намотки первички и вторички может не совпадать, это не важно. Процедура намотки вторички практически не отличается от первички. Такая же разметка, витков правда меньше, но процесс идентичен. Теперь самое важное, где путается большинство людей, это то, как сделать среднюю точку. Покажу максимально наглядно. Итак, вот мы намотали одну половину вторички. Это будет средней точкой. Я намеренно не разрезаю провод, а делаю вот такую петельку. Теперь же продолжаем намотку. Провод ложим виток к витку к прошлой обмотке, сохраняя направление намотки. Теперь мы имеем три вывода. Там, где по одному проводу, это начало и конец обмотки, а петелька средняя точка. Надеюсь, тут все предельно ясно. Если нужно мотать в несколько слоев, то можно сразу мотать двумя жилами и повторить ту же операцию с петелькой. После намотки вторички изолируем ее, и на этом изготовление трансформатора завершено. Можно еще капроновыми нитками пройтись по всей длине и укрепить обмотки, но это уже на ваше усмотрение. Теперь можно протестировать наш трансформатор. Для этого воспользуемся платой, которую я показывал в прошлых роликах. Данная плата изготовлена китайской компанией PCBWay. Процесс заказа несложный и сможет справиться любой даже неопытный человек. Тем более, что у меня есть ролик, в котором это подробно рассказывается. Ссылку прикреплю в описании. Подпаяли трансформатор к плате и производим замер выходного напряжения. Как видим, оно совпадает с расчетным. Теперь можем подключить нашу электронную нагрузку и посмотреть, как держит мощность трансформатор. Как видим, при увеличении мощности просадка напряжения есть, правда незначительная. Ну и напоследок проверим защиту от короткого замыкания при другом трансформаторе. Как видим, все отлично, блок справляется.
Надеюсь, данный ролик был полезен, и вы оцените его лайком. На этом у меня все. Спасибо, что смотрите, и до новых встреч! If I stay, will you stay? If I go, will you go? If I pay, will you play? Do you know what I know? Do you love? Do you